Такие грустные, конечно, но ничего страшного. Жизнь продолжается. Поздравил ребят, поблагодарил в первую очередь за то, что за победу сегодня все-таки было бы грустно, если бы не выиграли сегодня. Ну и поблагодарил всех за 15 лет. Кто-то больше, кто-то меньше. С кем-то начинал еще, как футболист закончил, как тренер. Такие эмоции. Болельщики сегодня достойно вас провели, все-таки весь матч кричали, скандировали вашу фамилию. Конечно, я еще раз готов поблагодарить истинных болельщиков «Динамо Киев», которые все это время поддерживали команду и в минуты победы, и в минуты неудач. Вот истинным болельщикам хотелось бы сказать спасибо за все. Определились со своим будущим? Еще есть время. Игорь Михайлович сказал, что вы будете в клубе в любом случае, то есть не прощайтесь с командой. Ну, президент тоже сказал, что ждет в любую минуту, кабинет открыт. И если я созрею для этого решения, я обязательно вам сообщу. Достойного завершения не можно нельзя представить, да, победу над шахтером. Ну, было бы лучше, если бы еще выиграли золотые медали. Ну, и так нормально. Как команда Динамо, какой, как говорится, какой вы ее оставляете? Молодая, перспективная. перспективная. В следующем сезоне будет. Она сильнее. Я надеюсь, что в следующем сезоне как сказал президент, если будем играть с такой же отдачей, как сегодня, то никуда они не уйдут медали. Не